Это видео будет интересно всем тем, у кого стали гудеть трубы и установлен вот такой вот девайс. Друзья, я приветствую всех на своем канале. Сразу скажу, что я не являюсь мастером в ремонте вот таких вот девайсов. У меня начал гудеть трубопровод. Стрелка этого прибора стала зашкаливать, шестерку показывала. Регулировка совершенно ничего не дала. А в данном случае я при разборке покажу, из каких компонентов он состоит. Ну, естественно, покажу, в чем была проблема. Прошу меня строго не судить, особенно тех, кто разбирается в данной технике, так как я буду на резинку называть резинкой. Или на шестеренку, если попадется такая внутри, буду называть шестеренка. Итак, поехали. Давайте разберем его. Снимем сначала колбу. Колба откручивается специальным ключом. Вот такой вот ключ. Я уже ее немного приоткрутил. Внутри колбы находится фильтр, который я потом помою и очищу. Так. Показываю все детали, чтобы было видно. Откручиваем теперь здесь болт. И снимаем регулировщик. Ну, теперь нужно ключом открутить вот эту вот пластмасску, что я сейчас сделаю. Пластмасска снята. К сожалению, в интернете не нашел видео по поводу того, что здесь в середине находится. И для тех, кто собственноручно решит отремонтировать данный, как я уже сказал, девайс, данное видео будет очень полезно. Итак, такая вот крутилка, пружина. Будьте аккуратны, потому что, откручивая эту пластмасску, пружина очень сильная и может эта пластмасска отлететь. Дальше снимаем вот здесь вот прокладка вот такая вот. Потом проблема у меня была в том, что вот эта вот гайка была абсолютно в открученном состоянии. То есть ее нам нужно закрутить. Так, такая вот шайба. Такая вот специфическая прокладка. С обратной стороны резина, а здесь какая-то ткань. Потом шайбочка вот такая вот. Кстати, видео поможет всем тем, кто разобрал и не знает, откуда что и куда потом добавлять в последовательности сборки данного агрегата. Так, покажу, что внутри такая сетка фильтрующая. Ну, манометр я не снимаю и заглушку тоже не снимаю, потому что смысла в этом нету. Все, здесь я почищу. И здесь вот такая вот резинка находится.
Так, вот эта вот резинка, это для того, чтобы колбу держать. Вернее, не пропускать воду через колбу. Все, внутри больше ничего нету. Давайте посмотрим на вот этот механизм. Резинки, конечно, очень жесткие, нужно менять все, но я не знаю в магазинах каких такие резинки искать, потому что они специфические, не просто круглые. Ну, вот такой вот девайс. Внутри находится здесь тоже резинка, если посмотреть, давайте с этой стороны. Тоже такая резиночка маленькая. Давайте ее достанем сейчас. Ну, тоже поменять нужно, потому что разобрал прибор, значит, нам нужно обновить всю резину. Так, все запчасти этого фильтра с редуктором собирается, естественно, в обратной последовательности. Ну и, как я уже сказал, проблема была в том, что открутилась вот эта вот гайка. Просто нужно зажать ее, ну и, соответственно, поменять резинки. Сейчас я достал и разложил на линейке все 4 резинки, которые нужно будет заменить. Самая маленькая на 9 мм. Вторая, это та, которая находилась вот на вот этой вот запчасти. Все-таки она не специфическая, а обычная резинка. Она на 2 сантиметра, вот такая вот. А третья резинка, она находится с этой стороны. Она на 2,5 сантиметра. Она вставляется вот сюда вот. Она вот такая вот. И последняя, третья резинка, которая также устанавливается с этой стороны. Резинка для колбы. Это резинка на 4,5 сантиметра. Друзья, я не знаю, но возможно есть даже ремкомплект для данного фильтра. Как вы видите на лейбле отображение этого фильтра Honeywell FK06 1,2 АА. Ну, если вы смотрите это видео, я думаю, у вас точно такой же фильтр, и на вашем фильтре точно такое же обозначение стоит. Что бы я еще хотел порекомендовать? Если у вас нет инструмента для того, чтобы снять этот фильтр и разобрать его, можно ограничиться тем, что взять обычную отвертку и по часовой стрелке прикрутить вот этот вот болт. В случае, если, как у меня, открутилась гайка с обратной стороны, она, я думаю, прикрутится. Также можно вытащить вот эту вот резинку и заменить ее. Если гул в трубах не прекращается, то вам придется поменять вот эту вот резинку, которая находится, ну не знаю, как он называется, поршень это или что-то еще. Легко она снимается отсюда. Ну и, соответственно, легко устанавливается. Ссылку на такие резинки я оставлю под видео. А также я оставлю на другие резинки, на комплект резинок под видео. Если вы запасливый человек, приобретайте. Будет не только для этого фильтра, а также для других целей, если у вас на других кранах придется поменять резинки. Ну, в конце видео покажу, как я решил проблему с отсутствием фильтра.
так как снимается это фильтр на час и более, может быть на день, пока я не приобрету прокладки. Устанавливается трубка. На трубке навинчена резьба с обоих сторон. Резьба здесь 3/4, так что если кто-то будет снимать свой фильтр, обратите на это внимание. Собирается, как я уже сказал, фильтр в обратной последовательности. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся. У кого есть вопросы по поводу фильтра, пишем под видео. До свидания.